Витя, подскажите цены вот на все эти вот развлечения. Давай, Андрей, давай съезжай. Ну, я, наверное, сейчас вас завалю ценами. Посейдон. Давай, маленький матросик, поднимайся. А где дельфин? Лайк за то, что я нос тяжелее ради вас. Это обязательно, с каждого по 2. За пацаны у нас есть билет в эту сторону, если что. Центральный пляж, будний день. Сейчас сходим, посмотрим, сколько стоит пляжное развлечение, вот эти все дракончики, все сцены. Узнаем, вам, конечно же, расскажем. Дракончик, мотоцикл, таблетка. Сейчас все посмотрим, спросим, узнаем. А, еще и гольф, на горке сходим, да? Андрей, пойдем на горке? Витя, подскажите цены вот на все эти вот развлечения. 100 гривен взрослый, 60 гривен детский. На Подожди, Андрей, подожди. без переворота. Вот это Она вот, найдет 100 вот это вот Не, вон дракон на воде. дракон на воде. 60, 100 гривен взрослый. Детский 60, 100 гривен взрослый. Только взрослые, 100 гривен место. 100 гривен Тушка, место, вот 150 это. гривен место. Тушка таблетка, да? Да. Сколько места? 150 гривен. 150 гривен. А мотоцикл вон стоит. 350 гривен 5 минут. 350 гривен сколько? 5 минут. 5 минут. А вот это вот Бэтмен, или это уже не ваше? Бэтмен это имя. Это рядом, да? Так, а катамаран у вас есть, нету? Нет, бараны там на баре. Вот бар Вичер. Да. Вот туда подходите, там есть пацики сидят такие по сзади прокат, по катамараны, вот к ним подходите, вы там катамаран стоит, берете туда, платите 30 гривен в час, подходите туда, вас требуют там 200 гривен в час, да? Все, Если вы понял. катаетесь больше, чем час, то доплатите в любом случае. Ну, вам дают час, Я понял. вы сами должны уже рассчитывать. Я понял, спасибо. Если будет желание, приходите, покатаемся, все классно. Спасибо. Спасибо. Пойдем спросим. Так, там у них Бэтмен и таблетка. А не подскажете цены вот на Бэтмена и на таблетку? Я видел тебя по ютубу, как Да? ты снимал видосы, да, свои. Ну, моего Тарзана в прошлом году туда снимал. На банан! Прям в камеру. Не, Я на желто-черную акулу кататься. А сколько стоит это? 100 взрослых, 60 детский. Это Бэтмен, да? Это акула, вон она, черная. Бэтмен 401, 600 вдвоем стоит. А, вон акула черная, Да. все, я понял, сразу не увидел. А дальше вот там за Бэтменом таблетка сколько стоит? Да, таблетка 150 человек. 150 человека. Спасибо. Приятного отдыха тебе. Спасибо. Давай, я увидел в ютубе себя. Смотрите, сколько людей, да? Это будний день. Пойдем посмотрим надувные все штучки. Это центральный пляж, кто еще не понял, это вот центральный пляж. Мы вот в центральном пляже сейчас гуляем. А сколько стоит вот покататься, поплавать? 15 минут 50 гривен. Аня, давай еще раз. Аня, давай. Смотри, пойдешь? Марина. Так, ну как думаете, на какую пойдет? Напишите в комментариях. На маленькую, среднюю, либо на самую большую сейчас. Кто не успел написать комментарий, все равно напишите, как вы думали. Ой. Ну как, Андрей, круто? Давай, Андрей, давай съезжай. Как-то ты слабенько плюхнулся. Ну, я, наверное, сейчас вас завалю ценами. Посейдон стоит 50 гривен сейчас. Затем шезлонги, вот эти вот пластиковые по 50. Там дальше мягкие 80. Зонт 100. Сейчас пойдем, побежим на катамаране. На Посейдоне поплывем. Давай, маленький матросик, поднимайся.
Вот с высоты побережья. Катамараны 100 гривен. 30 минут, 200 гривен. 1 час. Хорошо, идем. А вон таблеточка как? Таблеточка в действии. Слушай, отсюда вообще все видно. Давайте вам буду рассказывать. Вот мы были на центральном пляже, вот тут вот центральный пляж. Затем вот мы плавали. Вот на этом видите, это горка. Вот с сушками, которые мы там были. Я вам цену рассказал. Затем идет, начинается, вот видите, участок, где уже отвесная такая стена, вот глыба такие глыбы с глиной, вот такие пляжи. Там дальше вон видно балкон, с которого я поведел прямую трансляцию. Как катамаран далеко заплыл. Солнышко. Так мало тучек, облачков. Думаю, нормально подзагорем еще. Бедный мой нос. Лайк за то, что я нос не жалею ради вас. Обязательно с каждого по 2. Минут 10 дали поплавать, понырять и уже все, обратно возвращаемся. По цене стоило 70 гривен, не 50, а 70. Что-то мне, наверное, послышалось. Все, плывем на берег. А вот коротенький путь до санаторного пляжа. Вот это там вот центральный пляж, и можно по пляжам, вот вдоль отвесной стены дойти до санаторного пляжа. А там вот видите, свободные пляжи, никого нет, никто не кричит в рупор, не предлагает ничего. А где дельфин? Вон, А вон там был, вдалеке. Да, далеко, правда. Ну все, Вика, приплыли, пойдем. Давай поберу. Так, ну все, спускаемся вниз. Приплыли. Вот первый этаж. Такой диванчик есть. Если хотите занять места, если хотите поплыть и занять места, где хотите, где вам получше, то желательно первым идти, потому что можно и не успеть занять, и ехать, всплыть, идти стоя. Слушайте, на центральном пляже еще бесплатный Wi-Fi от заведения Пеликан. Ну а после этого ролика вы уже точно готовы ехать в Кирилловку, знаете, где и почем можно развлечься. А самое главное, не забудьте поддержать это видео лайком, написать в комментарии водный аттракцион, на котором вы покатались, поделиться этим видео с друзьями и, конечно, подписаться, чтобы ничего не пропустить. А на этом все, до встречи в следующем ролике. Всем пока!